Ведь вы живы. Я иду рядом, следовательно, я жив. Свободного времени столько, сколько надобно. Гроза начнется только к вечеру. И трусость, несомненно, один из самых страшных пороков. Нет, философ, я тебе возражаю. Это самый страшный порок. Ведь не трусил же я тогда в долине Дев, когда яростные германцы чуть не загрызли крысобоя великана. Но помилуйте меня, философ, неужели вы допускаете мысль, что из-за человека, совершившего преступление против кесаря, погубит свою карьеру прокуратор Иудеи? Да, погублю. Погублю. Утром бы еще не погубил. А сегодня ночью, взвесив все, согласен погубить. Мы теперь будем всегда вместе. Раз один, то значит тут же и другой. Помянут меня. Сейчас же помянут и тебя. Меня подкидыша, сын неизвестных родителей. И тебя, сына короля Звездочета и дочери Мельника, красавицы Пиллы. Да уж ты не забудь. Помяни меня, сына Звездочета.